Так, в этот же день, смотрите, с коробкой разобрались, уровень, все дела. И вот реечку мы разобрали, для того, чтобы поменять втулочки, чтобы устранить стук. Вот в этой части. Да уж. Вы поняли. 3 болтика, ничего рейка не снимается. 3 болтика, болт крепления. Вот эту вот защитку снимаете. Колесо, рулевая, все на месте. 10 минут. 35 тысяч с вас возьмут гривен за такой ремонт, парни. Так что в ваших интересах это все сделать самому. Лишний раз перемазать. Короче, вы поняли, да? 3 болтика, раз, два, три. Вот эту вот штучку крепления проводов как раз исправите. Исправите контактную группу. Обязательно надо ее отремонтировать. Ее заклеить надо. Все, вперед втулочку менять. Вот старая. Это мы вытянули. Бортиком она стоит сюда. Вот так она стоит. Вы поняли. Там есть прорезик. Вот. Вот этот прорезик. Вот. Он через него, ты ее выколупаешь, и он выпадает. Сейчас будем ставить новый.